Сказали, а, что это концерт будет какой-то. Да? Концерт, да. Потому что они ничего не сказали. Нам, что нам сказали, что будет фуршет. Будет, короче, экономический какой-то форум. Так нам сказали, что По за зоне 200 гривен. По По зоне зоне свободной, там, за семь? Ну, как вы видите, здесь хотел такой пройти сепаратистский шабаш в центре Киева они хотели сделать с этого вот, мид, ну, медийный взрыв. Вот представляете, как бы это выглядело? Там больше 500 человек в этом зале, переполненный зал, там здесь сидит там Александровская, еще какие-то коммунисты, которые рассказывают про автономию там, слабожанщины и так далее. То есть как бы это выглядело вот в русских СМИ, там Кислёв бы уже там уверенно говорил там, про всякие гадости. А мы представляем здесь цивильный корпус «Азов». И мы мониторим как бы ну, так, вот подобные мероприятия и ну, наших там парней, которые, знаете, как бы инсайдеров, их пригласили на это мероприятие. Вот как-то так. И ну, мы сегодня там всю ночь не спали, потому что они свозили людей там со всех регионов, мониторили приезды. Кто все организовывает? Э, ну по нашей информации это вот такая непорядочная дама, как Александровская. Вот она инициатором была всей этой вахханалии. Да, ну а за ними Медведчук. Как вы видите, новые стулья, большие да, баннеры, да, огромный конференц-зал. Тут еще э, ушли тут были бокалы. Да, да, да. да. Купленные то куплен то для вот, того, чтобы проводить то заход. Ну, ну, это очень дорого. Ну вот, как бы это дорого. Э, деньги, Медведчук, Россия. То есть была куча их журналистов, они шли, то есть Они вот первая колонна, которая шла, там человек 200. Они были подготовлены, были неприятно уделены, потому что мы заблокировали вход, мы объяснили, что ну, ваше мероприятие непорядочное, и мы не дадим возможности его провести. Как бы все культурно все это. Большинство людей, когда узнали, вот с первой колонны, ну, молодые ребята были кучками, которые узнали, что здесь типа сепаратисты, они говорят, Ой, мы ни в коем случае не будем. Нам, говорит, денег пообещали, еще фуршет. Мы обратились еще к администрации отеля, Я говорю, ну с таким успехом здесь ИГИЛ может проводить заседание, да, и как бы вот раска рассказывать там свои идеологии. Ну, то есть, вот если непонятно кому сдаем помещение, вот в центре Киева, там, да, президент отель, и тут вот, лозунг за особый регион Слобожанщины, администратор отеля говорит, ну нам же заплатили мульта ну».